Мокрый кашель у ребенка. Как правило, кашель с мокротой и у малышей, и у взрослого человека говорит о простудных заболеваниях, ОРВИ, ОРЗ. Бронхит, который может стать хроническим при недостаточно хорошем лечении, ангина, воспаление миндалин, глоточных, гайморит и ДР. Тем не менее, не стоит бить тревогу, если заметили разовый влажный кашель у грудного ребенка. Ведь нормальный здоровый малыш может кашлять в день до 8-10 раз. Почему? Потому что в легочные пути и гортань могут попасть частички пыли или что-либо подобное. В таком случае кашляние служит естественным способом очищения. Но, в другом случае, кашель является важным симптомом, по которому родители определяют необходимость начала лечения. Если с мокрым кашлем у грудного ребенка можно наблюдать повышение температуры выше 37,5, которая не спадает на протяжении нескольких дней. Внезапное и резкое возникновение кашля, не исчезающего в определенный период. Появление одышки и нарушение дыхания. Удушливость. Появление сильной мокроты и слизи при кашле. Появление сыпи или другой аллергической реакции. Тогда необходимо приступить к активным действиям. Сразу уделить внимание тому, что нельзя заниматься самолечением, потому что в большинстве случаев самолечение приведет к тяжелым последствиям и осложнениям. Поэтому сразу оформляйте вызов педиатра на дом или же самостоятельно посетите его в поликлинике. Если у ребенка высокая температура с кашлем, нужно вызвать скорую помощь. До ее приезда малыша можно растереть раствором уксуса и делать прохладные компрессы. Когда есть подозрение на аллергический кашель, необходимо проветрить помещение, убрать посторонние вещи, например, игрушки. Казалось бы, чем они могут быть опасны? В них, как и в постельном белье, могут появиться клещи и пыль. Помимо этого, обращайте внимание на внешний вид мягкой игрушки и ее состав. Производителями могут использоваться дешевые материалы, чрезмерное количество некачественной краски, и эти факторы могут стать неприятными аллергенами для вашего малыша. В процессе болезни и мокром кашле у ребенка, помогайте его организму освобождаться от слизи и нормализовать дыхание. Для этого, когда ребенок лежит, подкладывайте ему под голову подушку. Немного приподнятое положение обеспечит более интенсивному кашлю с выходом мокроты. Не забывайте проверять ротовую полость ребенка, чтобы очистить ее от слизи. И напоследок, почему категорически запрещается заниматься самолечением? Только врач сможет точно определить диагноз и назначить определенный вид лечения и необходимые препараты. Педиатр будет учитывать и особенности организма малыша, что в результате поможет избежать осложнений, аллергии и тому подобное. Будьте здоровы вы и ваши дети, независимо от возраста. Читаем также.